Я мама Яна Шуляк, воспитанница детского сада номер 6 города Березы, группы номер 2. Начну с того, что дочка очень часто говорит, что я готовлю не так вкусно, как в детском саду. И когда меня пригласили на мастер-класс по приготовлению творожной запеканки, я с удовольствием согласилась и пришла. Впечатления остались только положительные. Эм, Все-таки, когда смотришь рецепт Книги или журналы – это одно, а когда наблюдаешь за процессом приготовления, это совсем другое. И считаю, что для любого родителя будет очень познавательно знать, как и при каких условиях готовить для вашего ребенка. И уверена, что любой хозяйке хозяйке будут полезны подобные мастер-классы, которые я надеюсь будут проводить в дальнейшем детском саду. И если меня пригласят еще раз, я обязательно приду. Я работаю с первого дня открытия этого чудесного сада. Сад я этот люблю, поэтому работаю по сей день. Работать прекрасно в этом саду, коллектив хороший. Дедов мы все любим, поэтому это наша работа. Родители нам их доверяют, а мы им вкусно готовим за это. Мы стали практиковать мастер-класс. Приглашаем. Родители. родители приходят к нам на мастер-класс. И, конечно, учатся у нас. Мы им рассказываем приготовление блюда, технологию, технологию. Многие родители интересуются, как готовить деткам. Приходят, спрашивают, где запеканочки, и руки мы готовим, детка. И мясные блюда. Все готовим вкусно. У нас все получается, потому что надо готовить с душой, с любовью. Все будет получаться. Будем практиковать, конечно, и дальше эти мастер-классы, потому что родителям понравилось. этапе развития образования все более актуальным становится внедрение в деятельность дошкольного учреждения новых форм работы. Коллектив нашего детского сада очень заинтересован в организации питания маленьких наших деток. Принцип работы – это преемственность. Вывешиваем меню в группах, где каждый родитель может ознакомиться с питанием ребенка в детском саду. А также для полноценного рациона предоставляем возможность каждому родителю прочитать рекомендуемый примерный ужин и меню выходного дня. Большинство родителей осознают правильность и ценность правильного питания, но не каждый знает, чем кормят маленького человека в детском саду. Для этого в нашем детском саду организованы мастер-классы на пищеблоке. Родителям предоставляется возможность ознакомиться с нашей кухней, получить рекомендации от поваров по приготовлению всех или иных блюд. На каждый интересующий вопрос повар может дать ответ. Таким образом, организация таких мероприятий приносит положительные результаты в работе, повышается родительская компетентность в вопросах здорового питания. А также несомнен... несомненным является тот факт, что родительский контроль на пищеблоке при закладке и продуктов и проверке выхода блюд повышает доверие и интерес к нашему детскому саду.